Привет! Вы тоже часто просыпаетесь ночью, чтобы сходить в туалет? Давайте разберемся в причинах. Одной из причин может быть нарушение дыхания во время сна. Во время сна могут быть эпизоды частичного или полного отсутствия дыхания, так называемое обструктивное апноэ сна. Что при этом происходит? При этом у нас увеличивается отрицательное давление в грудной клетке. Скорее не увеличивается, а образуется. В норме это как раз таки и способствует тому, что мы делаем вдох. Но так как у нас отсутствует поток воздуха при обструктивном апноэ сна, то увеличиваются не сами органы дыхания, а другие органы, например, сердце. Оно увеличивается, такое думает, блин, а что я увеличиваюсь? Я чего-то переел, чего я переел? Крови, надо избавиться от крови. Слишком большой объем крови. И что оно делает? Оно вырабатывает предсердный натриуретический пептид, который, в свою очередь, снижает мнимый увеличенный объем крови через почки с помощью выделения достаточного количества мочи. И это и есть ваше ночное мочеиспускание. К каким последствиям еще может привести обструктивное апноэ сна, вы увидите в следующих роликах.